У нас музыка столетиями живет, которая и лечит, и ласкает, кого-то неизменно побуждает строчить стихами ночи напролет. Но вдруг средь шумной публики райка, где все же к небу ближе, чем в партере, откроются таинственные двери, и на тебя посмотрит свысока, дающий жизнь своим прозрачным взором, запечатленный множеством мазков, ты пасть в его объятия готов со всем своим невысказанным ссором. Поймай, поэт, бегущую волну, услышишь лиру, право, не одну. Плесни в лицо поэзии с листа, да так, чтобы чело росой омылось, и ярким солнцем в каплях отразилась ее души святая нагота. Отверзни молнии небесный створ, и свет луны таинственно прозрачный укажет путь в волшебный коридор, не пропуская образов невзрачных. Кровь отвори каленым острием, что плавая раскаленную стекала по жизни, как по лезвию кинжала, и полыхала праведным огнем. Тогда лишь тонкий нерв строки твоей вонзится лазером в сердца людей. Казнить нельзя помиловать, любить нельзя насиловать, любовь нельзя кастрировать, нельзя же без любви. Ты словом обтекаемым и звуком несмолкаемым, язык наш непрекаянный, пожалуйста, живи. Кто свободнее, бабочка или птица? Птица взмывает ввысь и летит по прямой. Бабочка же как хочет в пространстве кружиться, да так, что непонятно ей самой. В чем души поэта свобода? В условностях им самим предначертанных? Или в полете за край небосвода по траектории бабочкой заверченной? Одиночество, ваше высочество, я вас иногда обожаю. Вы вечная муза творчества, но все же безмерно чужая. Так Марлен пила вас, потягивая, а шампанинными губами, неосознанно душу притягивая к поминально высокой гамме. Но послушайте, дерзость прекрасная, сколько бы вы ни жгли обаянием, все усилия ваши напрасные перед двух одиночеств слиянием.